С моего последнего прикосновения к ремонтным работам прошел уже месяц, и я успела вновь загореться реставрацией. Сейчас основной задачей является шкаф в прихожей. Я уже рассказывала все проблемы с петлями, можете посмотреть в актуальном ремонт. Шаг за шагом я воюю с намертво засевшими петлями, чтобы снять эти дверки. Тут я победила еще 2 штуки. Из потерь бокорезы. Жаль, они были очень удобными. Снимая двери, я 30 раз задумывалась, а не выломать ли его весь к херам, взять брус и дверцы жалюзи по типу икеевских и сделать что-нибудь с этим всем. Черт знает как лучше. Что делать с заменой петель я по-прежнему не понимаю, но зато порядок навела. Выбросила 4 мешка всякого ненужного дерьма. Вот, кстати, как я волосы нашла в шкафу. И старый телефон, и шаль, и ботинки какие-то ненужные, старые, черные. Что со шкафами-то делать, как думаете?